Друзья, добрый день! У меня в студии живет вот такой камин, и сегодня я на примере одной створки этого камина покажу вам, как готовить гладкие поверхности к окрашиванию. Камин практически полированный, очень гладкий и блестящий. Сейчас мы рассмотрим его поближе. Вот так он выглядит поближе. Видите, какая блестящая поверхность, очень глянцевая. Это самая сложная поверхность для декорирования. Я сейчас включила освещение, чтобы вы посмотрели, как это все уютно светится и немного шуршит. Сейчас отключим подсветку, чтобы звук не мешал нам. Здесь я приготовила все необходимое, что понадобится для подготовки поверхности. Наждачная бумага разных фракций, этиловый спирт для обезжиривания поверхности, шлифовальные губка, брусочек и губка Scotch-Brite, сухое полотенце, влажные салфетки и несколько видов грунта. Также нам понадобятся перчатки и кисточка. Ну что ж, приступим к работе. Друзья, привет! Ну что ж, приступим к декору нашего камина. На примере вот этой верхней дверки я покажу вам, как готовить такую сложную гладкую поверхность к окрашиванию. Вначале мы ее с вами обезжирим, потому что этот камин достаточно долго жил в другой семье, наверняка здесь есть какие-то жирные пятна. Я воспользуюсь этиловым спиртом и влажной салфеткой. Наливаю спирт на салфетку и хорошо протираю нашу створку. Очищаю ее от всех загрязнений, которые впоследствии могут повлиять на сцепляемость краски с поверхностью. Если у нас где-то останется жир, то потом в этом месте краска, вероятно, отслоится, потому что на жирные пятна она ложится плохо. Поэтому нужно хорошо поверхность сначала обезжирить. Можно ее помыть, например, раствором фейри и добавить, допустим, туда соду, либо пимолюкс, и натереть этой смесью вашу створку, чтобы она стала более матовой. Затем вытереть насухо и приступить к окрашиванию. Но мы сейчас обойдемся другим способом. Все хорошо обезжирили, и пока у нас дверка сохнет, я расскажу вам про следующий этап работы. Дальше мы должны будем на этой гладкой поверхности создать микроцарапины. Для того, чтобы повысить адгезию краски, либо адгезия — это сцепляемость краски с основанием, которое мы декорируем. Приготовьте разные виды наждачки, разной зернистости. Небольшое зерно — это наждачка номер 80. Бывает наждачка с более крупным зерном. Крупные зерна нужны для снятия сложных таких вот толстых покрытий, старых лакокрасочных. Чем крупнее зерно, тем у вас будут крупнее царапины, и тем быстрее вы снимете старое покрытие. Еще бывают вот такие сетчатые наждачные листы. Вот здесь наждачка с зерном 200. Также бывают специальные губки. Шлифовальная губка мягкая. Ей удобно какие-то например, круглые детали матировать. Шлифовальный брусочек, его удобно держать в руке. И специальная губка для матирования Scotch-Brite. Если все наждачные средства, они снимают верхний лаковый слой, как бы его царапают, то губка Scotch-Brite, она только матирует, делает поверхность матовой. Поэтому если вы не хотите пыль какую-то, то берите специально вот эту вот губку. Здесь у меня очень гладкая поверхность, поэтому я выберу наждачную бумагу с таким достаточно крупным зерном номер 80. Спирт уже высох, поэтому можно зашкурить поверхность. Почему мы сначала обезжирили, а потом будем шкурить? Для того, чтобы вот эти жирные пятна не разнести по всей поверхности. Итак, я сейчас чуть-чуть буду прижимать рукой и вот такими круговыми движениями зашкурю нашу дверку.
поверхность стала более матовой. Если посмотреть под углом, то мы видим микроцарапинки такие. Именно они будут способствовать тому, что краска будет лучше ложиться и лучше держаться. Следующий этап. Такие гладкие поверхности, особенно активно эксплуатируемые изделия, которые вы часто, например, вот эту дверку мы будем открывать, закрывать, нужно грунтовать перед окрашиванием. Опять-таки грунт позволит краске лучше держаться на поверхности и повысит адгезию. Также он помогает снизить в последующем расход краски. Грунт бывает разный. Мы предлагаем адгезионный грунт вернинской мануфактуры, очень приятный, без запаха. Также у нас есть итальянский водный грунт. И сейчас я буду работать грунтом Сонет черным, потому что на этом камине впоследствии будут потертости, поэтому мне нужно черное основание. С помощью грунта я сразу решу две задачи. Создам темное основание и загрунтую нашу поверхность. Я немного разбавила грунт водой, чтобы он лучше наносился, он у меня немного загустел. Возьму кисточку, такую тонкую синтетику, и буду наносить грунт равномерным тонким слоем. Здесь можно было защитить вот эти боковинки малярным скотчем, но я этого не сделала, поэтому я чуть-чуть сейчас открою створку. Буду грунтовать без скотча. Наша задача нанести грунт максимально тонким слоем, аккуратно, без потеков и следов от кисти. Так как мы будем впоследствии грунтовать все поверхности, не страшно, если грунт у нас куда-то сейчас попадет, кроме этой створки. Гарнитуру можно было бы снять. Мы пока не решили, что с ней будем делать. Оставим ее, либо поменяем. Пока она пусть остается. На такую гладкую поверхность можно наносить грунт валиком. Для этого мы наберем грунт на валик, хорошо раскатаем его по поддончику, распределим, будем наносить, раскатывать по поверхности, тоже максимально добиваясь гладкого покрытия без потеков. Если вам захочется, вы можете нанести потом еще один слой грунта, чтобы у вас более равномерное было покрытие без проблесков. Но делать этого не обязательно, потому что вы потом перекрасите краски, все эти проплешинки. Наша задача просто создать матовую поверхность, которая будет хорошо удерживать краску. Вот, пожалуй, я на этом закончу. Закрою шкафчик. Он у нас не открылся. Тут еще чуть-чуть пройдусь по боковой части. Там, где сейчас мне хотелось бы, чтобы было красиво, просто вытру грунт на нижней планке, чтобы было все красиво, пока он сохнет. Все, оставляем эту створку сохнуть. Сейчас я покажу вам еще один момент очень важный.
Когда створка высохнет, лучше оставлять грунт на несколько часов, а в идеале вообще на ночь, чтобы он очень хорошо высох. После этого вы спокойно сможете уже покрасить эту створку меловой краской или водными эмалями, кистью, валиком. Ну, краскопультом мы здесь не будем красить, ну, в принципе, можно и краскопультом было бы покрасить. Главное хорошо просушить грунт. И сейчас перейду еще к одной важной части. На нижней дверке у нас чуть-чуть отклеился вот здесь шпон, и нам его нужно подклеить. Для этого я воспользуюсь клеем-пистолетом. У меня это клей Келит Mastifix Ultra с пистолетом и вот такими прищепками. Загоняем клей в щель. И прижимаем прищепками. Нужна сила. Прижимаем. Излишки убираем влажной салфеткой. И это у нас останется сохнуть на ночь. Так. Когда высохнет, мы точно так же заматируем поверхность и загрунтуем. Так, вытерли излишки клея. Можно временно убрать прищепки, потом снова надеть, чтобы у нас тут так, все. И теперь еще вот здесь вот у нас в нижнем уголке есть немного поврежденный шпон, он откололся. Я воспользуюсь шпаклевкой по дереву. У меня это вот такая самая обычная шпаклевка текс, латексная, и вот таким небольшим мастихином. Шпаклевка довольно густая, я набираю ее на мастихин и заполняю повреждения. Открою дверку пошире, чтобы было удобнее. Сейчас подойду с другой стороны. Еще возьму влажные салфетки. Минуточку. Сейчас я вытру влажной салфеткой шпаклевку, которая попала, кроме участков, кроме сколов. И оставлю все это сохнуть на ночь. Завтра, если шпаклевка просядет, я еще заполню этот скол и затем отшлифую шлифовальной губкой или мелкоабразивной наждачкой. Сейчас здесь все уберу аккуратно. И на этом подготовка этой створки закончена. Сейчас она у нас высохнет, и мы завтра продолжим работу. Спасибо, с вами была Оксана Лавен. Хорошего всем дня. Пока-пока.